есть вопросы? Want to ask anything? Можете задавать. Yes. Мастер, расскажи, пожалуйста, о мудрости. Could you say about wisdom? Wisdom is part of no mind. Мудрость – это часть не ума. When your mind very quiet, Когда ваш ум очень тих, almost not. когда его практически нет, Mostly you're living in mind. большинство All the time. вы живете все время в уме. Never go away from the mind. Вы никогда не уходите When прочь you go- от ума. Mind is not there. When you go in no mind, Когда вы идете в неум, it's called gap. это называется промежутком. Gap when no one thoughts not coming, you Промежуток, finish first one thought and second not. одна мысль ушла, Between has gap, вторая не пришла. Между этими двумя мыслями существует промежуток. and this gap is space, И этот промежуток есть пространство, sky. небо. Sometimes happen in you Иногда в вас это происходит in meditation. в медитации. Sometimes when your meditation is very perfect, Иногда, когда ваша Very right. медитация очень совершенна, suddenly you очень светлая, no mind, внезапно вы входите в него. no any words, Никаких no any слов, thoughts. никаких мыслей. It's blank. Это Gap. просто чистая пустота. This is meditation. Промежуток – это медитация. And this is also not only И- can happen when you doing И meditation. не только через медитацию. такое Anytime you может do произойти. meditation, Много раз nothing вы happen. делаете медитацию, и ничего не происходит. Coming in satsang, Приходите на meditation, сатсанг, медитируете. just did and nothing happened. No any feeling, Ничего no не any происходит, ничего не чувствуете. gap, no any Никаких space. промежутков, никакого пространства. But it is not Но это не to do any meditation так, or что вы делаете satsang. какую-то медитацию It или is приходите waste. на сатсанг. И что это трата No времени. wastage, no. Нет, это не трата. It can happen other time. В другое время это может произойти. Sometimes meditation happen in your Иногда медитация происходит in daytime. в течение дня, When you когда вы not think about не meditation, думаете, not doing anything, не делаете ничего, no any try. никогда не Just пытаетесь, normal living, просто живете обычно, walking идете or swimming или плаваете, or eating. или едите. Then Тогда suddenly you come in gap. внезапно вы входите в промежуток. But this gap also is result of meditation. When you did any technique, Является meditation, результатом медитации. maybe Когда that вы time not happen. делали какую-то Mostly happen like медитацию. В основном это Mostly when you вот doing в то время, meditation, когда not вы делали happen. медитацию, это не Because you происходило. want. Потому что тогда вы хотели. And meditation is И totally медитация opposite. When you don't want, that happens. Противоположная вещь. Когда вы не хотите, это происходит. When you don't want, Когда вы не хотите, means you coming in no это mind. означает, что вы No much приходите mind. в неум, там нет много. Whenever you coming in Когда бы relax, вы не приходили в no расслабление, mind. в неум, Whenever you come in no mind, relax, then your energy is lift up. и ваша энергия начинает Lifting. подниматься, Otherwise, mind is very значит, lower. ум очень Центр. низко, в низком центре. All energy he suck. И он высасывает всю вашу As энергию. he remove, Как then только energy он has to flow удаляется, up. тогда энергия Coming up. поднимается выше. As mind is Как removed, только ум go away, удален, energy is coming in your энергия начинает heart, подниматься к вашему coming in сердцу, your sky. к вашему небу. That time when Когда you coming in вы sky, coming in space, приходили в пространство, Not в feeling. небо, тогда вы ничего Just не blank. чувствуете, просто пустота. just very like in no any thoughts, very Никаких silent, мыслей, полная very тишина, relaxed. полное расслабление. But Но you can't stay there
always. Вы не можете все время там Only you находиться. touching. Вы просто You прикасаетесь just к этому. open little touching. Немного просто Coming приоткрываете. little to heart. Немного вы приходите в If сердце. little bit even you come. Когда вы даже чуть-чуть From приходите there в when сердце, you come back, и когда вы your вернетесь energy оттуда, go in sky ваша энергия идет к небу, and then again come back. и когда снова возвращается, Come back in mind, come back in возвращается body. в ум, в тело, When you come back in Когда mind, вы then возвращаетесь в whatever you looked there, вот что бы вы там не увидели, whenever you go in sky, когда go вы in идете gap, в небо, в промежуток, some knowledge happen, какое-то Some new знание things приходит, happen. какие-то новые вещи происходят, which которые mind cannot understand. ум не способен Mind понять. don't know it. Ум не знает их. Mind know only whatever he knows. Знает только то, что он знает. He can talk about whatever he knows. Говорить о том, But что whatever он he знает. seen Но то, beyond, что за пределами, he can't describe. то, что он увидел, он не может So описать. when Когда you touch, вы прикасаетесь, go in gap, идете в go in промежуток, your center в свой центр, and come back from и there. возвращаетесь Again. оттуда снова, You have to come back. вы должны, As much as energy you go in sky сколько энергии and come back. идет в небо, все This равно energy is вернется. coming back and this energy is sharp. Она возвращается, Your energies go lift, проливается. go in Когда center, ваша энергия go in поднимается, sky идет в and центр, come back again in и your она снова возвращается body and mind. в ваш ум и тело. But when your energy go in Когда center, ваша энергия you идет touch в your центр, center and прикасается come к back, вашему центру, и then you have возвращается. some new things, Когда new происходят understanding, какие-то новые вещи, новое понимание, new wisdom, новая мудрость, new knowledge. новые знания, Mind want to describe it. хочет I seen описать this, это. I happened this. Ну, со мной But это случилось, Truth то, he cannot describe. но истину он не способен описать. He tried Он пытается to do this way, одним путем, другим, but mostly only в основном 10% he described. он может только 10% 90% he описать, cannot. 90% он не способен. But like, just No. an example, К примеру, you see вы in видите, night you see the dreams. ночью вы видите сны, All night всю ночь you go dream, вам снятся sleep, dream, sleep, dream, Сон. sleep. Continuous. сны чередуются друг другу. All night you have dream all the time. Всю ночь вам снятся. Little dreams coming, then sleep come. Then dream come, then sleep come. Приходит сновидение, потом сон. But you снова don't remember. сновидение, снова сон. Morning. Но вы утром You их get не up. помните, когда просыпаетесь. Sometimes some dreams, Иногда very какие-то strong dreams you remember. очень сильные Are- сны вы помните. When you wake up, Или когда вы просыпаетесь, last dream you remember, последний сон, который перед пробуждением, его вы or помните. mostly happened, first dream you remember. Вы When you помните going in sleep, первый сон, you который don't go straight in вы sleep. видите You going во время straight first dream and then засыпания. sleep. Вы сначала That видите dream сны, а mostly потом you вы remember. идете спать. Вот Or тот last, сон вы в основном when you get up. запоминаете, или When последний, you который waking, last прямо dream you перед remember. пробуждением вам снится. And sometimes you remember in middle dream which dream is Вы very помните strong. тот сон, который посередине, Some но nightmares. тот, который оказал на Or вас some очень very сильный special dreams. какой-то кошмар ночной, или Like такой that dream makes you shaky, специфический makes you сон, wake up. который that заставляет dream вас also you проснуться, заставляет So вас same thing трястись. happened in Эти gap. сны вы запоминаете. То же Same самое thing happened in происходит meditation. в медитации в And промежутке. in dreams also, И у вас в снах также. many times dreams you Много see раз which во you снах not connect. во You сне don't understand why вы these видели то, dreams. что вы не What is можете this? понять, что это такое. Вы не можете объяснить, что Dreams вам you снится. cannot Вы understand. не можете понять. Many, снится. many dreams happen. Много снов вам снится. You don't have any connection. Suddenly Вы you не seen можете somebody, you don't know this связать их person. между собой. Вы видите какого-то Suddenly человека, you которого reach не some знаете. place, И внезапно вы оказываетесь you в don't каком-то know what другом is this месте, вы не place. знаете, что это за very место. unknown. Очень Dreams неизвестно. coming also unknown. Сны приходят But из dreams неизвестного, coming но from сны unconscious. приходят из бессознательного. Mostly dreams В happen основном сны from your приходят past. из вашего прошлого. Many desires you have У вас есть много желаний, which you not fulfilled. которые не удовлетворены. Mostly В your основном desires become ваши fulfillment желания through dreams. исполняются через сны. Or you have in past Либо в some прошлом, things you have, something you in past что-то that is coming в up. прошлом произошло, So и mostly это приходит through во сне. dreams your В основном через сны unconscious is coming. очищается clear. ваше бессознательное. But this coming, No. dreams coming from Сны unconscious. приходят из бессознательного. And dreams also happen Сны two times. также случается двух видов. If you see the dreams, Если вы some видите dreams сны, happen just like некоторые a сны, black and white. они черно-белые. If you see movies, old movies, Старые фильмы, very black and white. они That time no черно-белые, color movie. тогда не было цветного. That type dreams. Да These вот dreams coming from черно-белые. your unconscious.
эти сны такие приходят Sometimes из dreams бессознательного. coming very colorful. Иногда приходят цветные сны, очень Very насыщенные colorful. цветами. This dream very Эти сны giving you joy also. This предоставляют dream вам mostly радость. happen for future, Они like a vision. приходят как видение Visions. из будущего. Sometimes you get the vision through Иногда dreams. вы получаете видение через сны. Or same thing happened in Такая же вещь происходит meditation. в медитации также. When you going in Когда gap, вы идете в промежуток, from there you come back. оттуда и возвращаетесь. Sometimes you seen something, Иногда вы что-то увидели, or in gap you not seen anything. But when you come back, then mind is describing, start where he been, ум начинает what he говорить, seen, где он был, what happened. что вы были, что He not происходило. very clear. He Он cannot say не clearly может total. очень четко это But описать. но он something like a, что-то, как in morning you describing your dreams. утром, подобно тому, как вы описываете. You are not very clear. Вы не очень Some part you ясны по understand, some поводу part you какой-то части remember, some part you помните, not remember. какой-то понимаете, какой-то не помните. Same like a dream. Точно Same так же, is как like a описание vision сна. and wisdom. То же самое касается So мудрости this wisdom coming, и knowledge видения. coming, Приходит знание, understanding coming. понимание, мудрость. Sometimes Иногда in your life в вашей жизни you have so much disturbance, у вас есть так много напряжения, they very problem, много проблем, some problem coming, you can very confused. испытываете What to do, проблемы, вы what очень not to do, запутаны, do что this делать, or not что do не this, делать, very куда вам confused. идти, вы очень запутаны, And I замешательны. say when you are Когда я confused, говорю, когда вы в замешательстве, когда вы like запутаны, in you 2-3 part happen. как будто у вас One part три want to части, do this, одна часть хочет one делать part одно, say no, другая don't do говорит this. нет, не делай. Like you have to do one thing, Вы должны one делать part одну want to вещь, go, одна one part don't часть want. хочет, другая не Very хочет. confusion. Очень запутанное Then you состояние. start, okay, I go, Когда вы I want to do, I говорите, go. As you делайте going эту start, вещь, как только other вы part say начинаете, no, другая часть говорит, no нет, need to go, не нужно идти, don't go. не иди. So you very И in таким chaos, образом what to вы do, what находитесь not. в хаосе и не знаете, что же вам делать. Mostly happen in your life. Так часто происходит в Many жизни. times happen. Много раз. Confusion. You're Замешательство, not very clear. неясность. When you not clear, Когда very confused, вы very good, запутаны, don't do anything. хорошо, Just go inside. не делайте ничего, просто идите, Be in your center. будьте в своем центре. This is right time to do Это meditation. правильное время, чтобы Mostly this time медитировать. you В основном в это время don't want вы meditation. не хотите делать ничего. When you very confused, Когда вы очень when запутаны, you very disturbed, когда вы when so much обеспокоены, chaos inside, когда много хаоса внутри. so many things are happening and you don't know what to do, what not, where to go, go, no go, go, no go. Very confused. Постоянное сомнение. This is right time Это to be правильно, alone, чтобы быть в одиночестве be come inside. и Be пойти center. внутрь к своему центру. As you coming in center, and after center, if you coming deeper, as come deep, Чем глубже вы go in пойдете, deep side. And then when you come back, И когда then вы will be вернетесь, right decision coming. к вам придет Then will be very правильное clear. решение, и вы Come, будете you очень go or not. ясны по поводу того, что вам делать, а чего When не you делать. confused, Когда вы запутаны, better. лучше, If you confused for когда anything, вы don't do. запутаны по поводу чего-то, не Stay. делайте это. Просто Stay with you. будьте Be с with собой, you. будьте сами Go с собой. inside. Close your eyes. Идите внутрь, закройте глаза. 1 hour, 2 hours Час, meditation. два медитируйте. That time very difficult В то also to время do meditation. очень трудно медитировать. When you sit just this, Когда вы сидите, confusion, mind, thinking, мысли confused, приходят, doubt. замешательство, сомнения, disturbed. But беспокойство. that is right time. Но это правильное время, чтобы Be there. медитировать. Будьте в этом. And then И тогда after slowly, when you go inside, this energy will be finished. эта This энергия disturbance закончится, energy will be эта finished. энергия This беспокойства confusion will be finished. энергия Then right замешательства decision, right things. закончится, What и you придет should к вам do. правильное решение, то, Then что when вы right will come, должны делать. go for И it. тогда вы сможете Then you know следовать what I have этому to do. решению, когда вы будете знать, что вам делать. So when you coming in gap, Когда вы when you приходите в touch your промежуток, center, когда вы when прикасаетесь you к touch своему your being, центру, к своему even существу, just touching, даже просто прикасаетесь, when you touch and come back, когда вы you get прикасаетесь, some new things, возвращаетесь, вы some new получаете understanding, какие-то very новые clear вещи, новые understanding. понимания. Sometimes you Ясно? are being very confused, Иногда suddenly вы you get очень запутаны, very clear understanding. I do, I should do this. понимаете очень This is my way. ясное This понимание, is right что way. вы должны делать. Вот это правильно. All good understanding, clear understanding Ясное, coming хорошее whenever you come понимание your being. приходит As you всегда, come to deep когда вы приходите understanding. в
свое существо. And if you По living мере start того, in как вы being, погружаетесь living глубоко, к вам start in приходит more in no понимание. mind, А когда вы начинаете жить в then своем существе, не уме, always your understanding will be very clear. всегда Clean ваше понимание будет абсолютно четким. Here understanding is clear happen. Then С одной first стороны, thing you know how понимание I очищается. live the life. И вы будете, во-первых, знать, как Meditation жить свою teach жизнь. you, make Медитация you научит first вас, первое, how you live the как life, вам жить clearly, свою жизнь. clear understanding with Будет с ясным пониманием, relaxed, loving. любви, If you relax, расслабления. life will be Если вы joyful also. расслаблены, жизнь будет If you радостной. confused, Если вы no запутались, joy, когда always нет disturbed, радости всегда, no good mood, неплохое don't want to настроение, talk не anybody, хотите разговаривать ни с кем, всегда negative with запутаны, people, negative негативны with с anything, людьми, negative with yourself, негативны по отношению к себе, everywhere negativity. везде негатив. Then when you negative, Когда when вы you в in mind, негативе, когда вы too much mind, в уме negative. слишком много, происходит Then you have негатив. to make Тогда it вы clear. должны очистить Therefore, I say, его. do meditation Поэтому я говорю, делайте every day. медитацию. Whatever your Каждый negative день. energy, whatever your Какая бы darkness, темнота it will ваша, become какая бы positive. негативная энергия, Become вся light. она преобразуется в And позитивный as light свет. coming in И you, как только this свет light придет makes к you вам, этот свет loveful, сделает вас relaxed, любящим, расслабленным, joyful, радостным, clear understanding. даст вам ясное понимание. And as your И по understanding мере is того, clear, как ваше then понимание knowledge is coming. растет, начинает знание к вам приходить. Wisdom is coming. Мудрость начинает приходить. Then wisdom will happen. И тогда случится And мудрость. if your living is Если вы as you живете, go in center and be there, а если as вы you go, входите в свой центр, I и say, остаетесь там, you go, я говорю, mostly в when you основном, go in когда вы center, идете it в will центр, happen one time, это once. случится однажды и навсегда. Before you touch it, До того вы and просто then just touch прикасаетесь and come. много раз Touch и and возвращаетесь назад. Прикасаетесь Because и you lived возвращаетесь. there. Потому что жить, Be in sky, быть в небе, lived in your center. жить в своем центре. Whenever you even first, Даже в as первый you раз, touching the когда вы center, прикасаетесь first к своему time, центру, самый первый you раз, go in gap, вы it will be входите в very промежуток. afraid, Это будет very очень fearful. страшно. Вы будете You will be испытывать very afraid, огромный страх. very fear. Вы будете очень напуганы. Because mind don't Потому want что it. ум не хочет этого. Mind knows very well. Ум очень хорошо If you знает, go more there, если вы пойдете be туда there, дальше, если вы you будете go там on, go on, go продолжать on, и he продолжать, will be finished. с ним будет And he is покончено. very well. И он scared. очень боится этого. Mind always is scared with meditation, Всегда боится медитации, with master, мастера, with satsang, сатсанга, with love. любви. He always is scared. Он всегда в страхе. If you in misery, Если вы в несчастье, you very disturbed, вы напряжены, he is okay. тогда с ним He в said, порядке. yes, всё. now Он говорит, you- да, сейчас хорошо. Because he know now you Что in his он знает, что сейчас in mind grip, вы находитесь you in him, во власти ума, he is strong. что теперь он силен. As he getting less, he getting weaker, Он становится слабее, love, и joy, меньше light приходит coming start in свет, you, радость, he will любовь. be very scared. Он начинает бояться, очень сильно бояться. Many times happened to you. Много раз это с вами происходит. Many times you become scared. Много раз вы были напуганы этим. Even now, Даже сейчас. sometimes happened. Иногда происходит так, I don't want any such. я не хочу никакого социального. What I get, Что я получаю от этого? nothing is happening. Ничего не происходит. I don't want to see any Я не master. хочу видеть мастера никакого. Just go, Просто идете, pack the luggage, go пакуйте back. свои вещи и Go away. возвращаетесь. Уходите. When you coming in so much, Когда вы приходите так близко, as you come more near, чем ближе then вы it will подходите, тогда будет это происходить. very. И вы будете очень напуганы. He want to run away. Он захочет Mind убежать. knows very well. Ум очень He хорошо makes you знает. all arguments. Он приведет вам всевозможные This is not, аргументы, this is not что right, this is почему not это good, неправильно, this is почему this, это this is this. нехорошо. Приведет вам четкие You доводы, waste your что life, ты тратишь свою жизнь waste your time, пустую, свое время. go enjoy, everybody enjoy Иди, here. все наслаждаются, все здесь наслаждаются, иди и наслаждайся. What you do, just Что close ты your здесь eyes. делаешь? Просто сидишь с закрытыми Nothing глазами. you get. He get Ты ничего не give every получаешь. type arguments. Ум приведет вам всевозможные аргументы. Much чтобы вы listen him, получили. Если вы будете you can слушать come его, with him. тогда вы сможете. But your heart, Есть also, возможность, что вы последуете ему, но ваше сердце, when you come with master, когда вы he приходите touch к your мастеру, heart, он прикасается he к вашему open your сердцу, heart, он открывает ваше сердце, and heart is known very well. и сердце знает очень хорошо. Heart knowing very well. Сердце Heart хорошо knows знает, this is my way. что это мой путь.
love is my way, что любовь — это мой путь, silence is my way. что тишина — это мой путь. Heart love the master very much. Любит мастера сильно. Heart means master. Сердце означает мастер. Heart means Сердце divine love. означает божественную любовь. And master live there. И мастер живет там. Master living in your heart. Мастер живет в вашем сердце. You never been away for single minute, Ни на одну минуту не single moment. He always with you. прочь от него. Он всегда с вами. But when you sit with Когда master, вы сидите с then мастером, your inner master is coming. ваш внутренний мастер Your начинает heart is more open. проявляться, ваше сердце открывается And you feel больше, it. и вы начинаете чувствовать его. So feeling for master need the heart. Для того, чтобы Mind чувствовать cannot. мастера, необходимо сердце. Mind Ум and не master может is very enemy. почувствовать. Ум и мастер враги. Mind never want. Ум никогда не позволит. So when Поэтому, you go in когда meditation, вы идете в медитацию, go little bit away from mind. когда вы Mind going уходите less, less. немножко прочь от ума, As mind is going less, по мере того, как ума wisdom. меньше, мудрость First thing, начинает приходить. understanding. Первая вещь приходит понимание. Understanding coming about your life. Понимание приходит о How вашей you can жизни. live the life. Как вам жить свою жизнь? Because first thing, Потому что you первое, don't know how to live вы the не life. знаете, как жить свою жизнь. How to live the life proper. Как правильно прожить свою Perfectly. жизнь. Совершенно. So meditation first thing Медитация, teaching your первая life. вещь, учит вас, How как you жить, live the life. как вам прожить свою жизнь. Without emotions, Без эмоций, without negativity. без негатива, Clear understanding. с ясным пониманием. Any problems come, Какая-нибудь if you проблема, very centered, если вы очень центрированы, keep problem coming and solution coming очень inside. быстро придет решение Do this. изнутри. Что Finish. вам нужно сделать, чтобы решить эту проблему? If you're not in center, Если вы не в then центре, little problem looks very тогда big. маленькая проблема будет выглядеть Like a как mountain большая, coming on you. как гора, Mountain fall on you. как гора как будто падает. You know it. Вы это знаете. Sometimes сами. same problem Иногда you та have. же самая проблема, Same thing. одна и та же вещь. Just example. К примеру, Your boyfriend, your husband, or ваш your wife парень, муж или жена just did something. что-то сделали. Just hard, angry, very angry. Были злы по отношению к вам. And if you're not centered, Если вы не центрированы, if you're very much in periphery, very much in mind, находитесь очень в периферии, в уме, just you make big drama. когда вы создаете большую драму из этого. Very big drama. Ah, you not love О, me. ты меня не любишь. Okay, I finish with Все, you. мы с тобой. I go away. Never see you. Никогда не хочу видеть тебя больше. Even Даже whatever promises you have with each те other, обещания, которые вы давали друг другу, that was bullshit. что все это было и чушью собачьей. Even you taking your bag, Вы luggage, say начинаете okay, bye bye, упаковывать свои forever. вещи и говорите прощай Even навсегда. very little things. Из-за какой-то Just he мелочи. angry. Просто он проявил к вам гнев Then небольшой. after some time, okay. И через некоторое время вы приходите в порядок. And then few days after, И через same несколько thing he дней say, та же вещь, которую same он скажет, anger, тот же гнев, same который он words. скажет вам, те же самые слова, same things. те же вещи. Because you, when you are angry, when you jealous, Когда same вы- happen. Когда вы It is not new. э, Every few Злости, days after, когда вы- again you have attack. в ревности, вещи повторяются снова Attack и снова. Это ничего нового. Атака происходит. Anger attack on you, Атака гнева, jealousy attack on you. атака ревности. And same thing. Та же самая. Same movie you have, Один и тот same же фильм movie in your mind. играет в But if вашем you very centered, уме. Но если вы very okay, центрированы, в порядке, same thing he talk, ту же вещь, которую он okay, будет that's говорить, хорошо. no problem. Это не будет проблемой для вас. Even Даже if you very much in loving Если mood, вы very much centered, очень любящий и he очень is angry, чуткий, когда он будет злиться, you feel, okay, вы make будете him чувствовать, cool. вы No, no, успокоите его, don't. Nothing скажете, is happening. ничего не происходит. Or just waiting, you know, Или просто подождете. after Знаете, 10 что minutes, через 20 10, minutes, 20 half hour, минут, he will be через finished. полчаса, что он Finish his anger. что его His гнев energy will закончится, go. и его энергия истощится. If you cool, Если вы you спокойны, can make cool others. вы сможете успокоить других. If you relax, Если вы you can расслаблены, make relax others. вы можете расслаблить других также. But if he angry and Если you also он have гневен, anger, и both, у вас есть гнев, two fire, тогда два огня, two bombs, два взрыва throw to each other. друг с другом. Russia throw to German, German throw to Russia. Германия атакует Россию, India Россия throw to Pakistan, атакует Pakistan. Германию. Индия атакует Пакистан, Пакистан атакует Индию.
И тогда, More war, more strong, если еще not bomb сильнее, only, then atom bombs. тогда не просто You have бомба, atom тогда будет bombs, ядерный you взрыв. have bombs У вас есть атомные inside the бомбы, big missiles. внутри, It is not outside, inside also. внутри у вас есть Big missiles. огромные If ракеты. you у вас just внутри push button, находятся. Если вы нажмете на кнопку, missiles come. эта ракета выйдет. Пуск произойдет. If big missiles coming, Если придут большие only ракеты, not wife, whole тогда family will be не killed. просто жена, а со всей семьей будет. Not even family. Не только семья даже. If you outside in market, Если вы big выйдете missiles coming inside, вовне, you want to на crush рынок, everybody, вы захотите finish everybody. закончить, убить всех вообще вокруг, взорвать. We have inside. Это внутри нас. Big missiles you have, Огромные ракеты, atom bombs you have. огромные атомные бомбы. It is not only outside, inside Это не has только everything. снаружи, это внутри, у каждого есть. But if you center, Но если вы you центрируете, know. вы знаете, Then you know very well. тогда вы знаете If очень I хорошо, push the button, что если вы missiles нажмете на coming кнопку, will be disorder. что Will be возникнут very bad. ракеты, будет очень плохо. But when you in возникнут огромные periphery, you беспорядки. not care about. Но когда вы You впереди, just want to do. вы не заботитесь об You are этом, boiled. вы хотите взорвать. Boiling with this energy. Вы просто Want to кипите этой break. энергией, Finish. хотите закончить. Who is coming? Кто бы ни Then you подошел, very, very angry. когда вы очень злые, Who is coming? кто бы ни подошел, You just вы просто blast. взрываетесь. I know Я знаю, when I was young, когда я был молодым, 18 years, 18 лет, 19 years old, 19 лет, very, very angry man. я был очень злым человеком, Super angry. очень гневливым человеком. Too much anger I had. Слишком много гнева было во мне. Even I going in road, Я просто шел по дороге, going on street, на улице. nothing is happening, but I just Ничего want не to происходило, но fight. просто я Without хотел reason. драться, без всякой причины. Just anybody touch, Кто why бы ко you мне touch, не прикоснулся, зачем ты меня трогаешь? just Просто брал его because so much за шкирку, is boiled. потому что так кипел сильно. Want to throw somebody, want to beat somebody. Избить кого-нибудь, уронить кого-нибудь. So I know what is anger very much. И я знаю, что такое гнев очень хорошо. Every day I like fight. Каждый день мне нравилось бороться, If драться. you cannot fight outside, Если я не мог come back драться in my снаружи, home. я приходил домой. I have young 3 sisters. У меня было 3 сестренки младшие. One is 3 years Одна less, была 3 года, Other is одна была на 3 6 года years младше меня, less. другая на 6. and third is very small. Третья The очень third маленькая. I don't say anything. Ну, третья я ничего But не these говорю. two, Но эти две, just take and beat them. я просто Just бил as they их. come, Я bring звал их for к me себе. water. Принеси мне воды. If 1 second late, Если на одну Why секунду you она late? опоздает, я начинал, почему ты опоздала? come, И начинал giving. бить их. Просто бил их. Just violence, violence. Было так много насилия, Full of anger. with you. полной Where to гнева. put this violence? Куда применить это And I насилие? don't know Куда that time вылить? meditation. Тогда я не знал How to, медитацию. what to do with this Что violence? делать с этим насилием? What to do with this Что negative делать с этой attitude? негативностью? And then, И тогда thankful, very grateful, I got the master. я получил мастера. Find the master. Слава Богу. This anger, no problem. Don't worry. И он сказал, гнев это не проблема. You have anger? No, nothing. И у тебя Just есть do гнев, meditation. это ничто. Просто делай медитацию. Just do gibberish. Просто делай gibberish. This technique, so Эта many техника, techniques. другая техника, так много And техник. I start, Я начал, and very good. и очень хорошо. I just remember Я просто one помню evening, I один came back. вечер, когда я I вернулся, start meditation just я тогда 1-2 months. только пару месяцев 1 медитировал, month happened. 1 месяц. And then outside in my home, Тогда one снаружи дома truck был один грузовик, unit. And he is running. и он Just start. ехал. И 1 minute, 10 minutes, Заведенный 20 двигатель. minutes, continuous. 20 He was минут crazy. он производил такие вот звуки. And everybody is so big sound. И был такой большой шум. My sisters, mothers, everybody say, what Мать, happened? He's сестры, crazy. они все говорят, что происходит, он сумасшедший. And I was so good mood. А я был в таком хорошем Very настроении, positive, very очень good. позитивный. I said, очень listen любящий. it, very Я сказал, awarely, very послушай, loving. это очень особенно, Loving с listen. любовью, просто Listen it. послушай это. Look like a music. Это слышится как
как музыка. Slowly, slowly they understand. They also Постепенно are. они поняли. О, That is very nice. Okay, go on, go on. это хорошая музыка, пусть он продолжает. And I listening, and then I Я crying слушал, start. слушал, я начал стараться. Crying, and then Я начал they all плакать. look. И они все What посмотрели, happening to you? что с тобой Then происходит. I bow down to my sisters. Я Forgive поклонился me, своей forgive me. сестренке I did so much и beating начал you. просить прощения. Пожалуйста, So much простите things меня. I angry Я with you. так много плохих вещей They were сделал shocked. по отношению к вам. Я вас Same гнев, brother, я same проявлял гнев. man. Они были в шоке. Тот же самый брат, тот же That самый to человек. him always, if he coming in home, we are afraid. Был так зол, мы так боялись Now we его. get beat. А сейчас, He will beat us. что он начнет бить нас Now сейчас. he bow down, Сейчас он crying. поклоняется нам и плачет. They were shocked. Они были в шоке. But No. meditation, Медитация делает это. meditation do it. Медитация делает. If you go in meditation, Если вы идете в медитацию, whatever, how much your anger, сколько бы all гнева у anger вас, become love. весь этот гнев станет любовью. And it is good. И это хорошо. I feel very good. Я чувствую, I have too much anger. я благодарен, что у меня было так And I много say to гнева. you, Я говорю, as much anger, чем no problem. больше гнева у вас, это не Just проблема. do gibberish, Просто делайте джибиш, just do meditation. делайте медитацию. This all your anger will be love. Весь ваш гнев The превратится same в energy любовь. become Та love. же самая энергия станет Then you любовью. have too much love. И у вас будет слишком много любви тогда. Love is not you bring. Любовь вы не Everybody приносите. bringing negative energy. Каждый приносит Coming with негативную negative. энергию. Приходит с Only you have to негативной. transform it. Просто вам нужно Only you have to change. трансформировать ее, изменить ее. And meditation is the chemistry. Медитация – это How to change, химия. how to transform. Как That your all this energy become transformed. трансформировать вся ваша энергия. One day Трансформировать. all anger will be finished. И однажды весь And гнев your all закончится, anger will be love, и весь ваш гнев giving, станет любовью, sharing, делением, joy. All радостью, your anger, весь ваш jealousy, гнев, ревность, possessiveness, собственничество. greed, everything will be transformed. Все это трансформируется, Everything will be changed. все изменится. So no need to worry about Не нужно how much заботиться, you have anger. беспокоиться о том, что у Very вас есть гнев. Just Сколько бы у вас you его не было, transform it. How to transform. просто How to научитесь change. трансформировать And meditation. и медитация. As you go, as your energy going in the sky, Как только ваша touching энергия, the по sky, мере того, как она how much your energy прикасается is к good, вашей энергии, that all energy become love and shower on. и вся come эта back. энергия становится любовью Full of и love. проливается на вас. Full of love. Вы Love is становитесь showering, полным love любви, is showering. любовь проливается на вас. You feel full. И вы будете чувствовать наполненность. This. When your energy lifts, Когда ваша энергия then поднимается, your energy become love, ваша энергия становится your любовью, energy become ваша энергия становится wisdom, мудростью, understanding, пониманием, visions, видениями. everything will be Все clear. станет ясно. So with meditation, С медитацией такое происходит. the wisdom only coming whenever you touch the gap, Приходит тогда только, touch когда the вы space. прикасаетесь к промежутку, Whenever you go in no mind. когда бы вы не ушли, Mind is go, не ушли. space is there. Когда ум уходит, Mind is gone, пространство space там, comes. пространство приходит. And slowly, every day, Постепенно. little mind go, little mind go. Каждый день понемногу ум And уходит, one day it will happen и однажды случится так, что when когда, you are pulling to sky is pulling you so strong, когда небо so будет strongly, тянуть вас так сильно, all mind is sucked. и тогда The sky sucked up your all небо высосет весь ваш ум и going закончится. down. И уйдет Then all the time, промежуток. not understanding, Тогда все knowledge, время будет love, понимание, will знание, shower. любовь постоянно будет Then проливаться. mind will say you what you seen, Ум what happened. будет говорить, So real knowledge only что с coming вами происходило, when что you вы go увидели. beyond mind. Настоящее знание When приходит, your когда mind вы is выходите за пределы ума, Then knowledge когда is ваш stopped. ум заканчивается. Real knowledge, Тогда existential knowledge. наступает настоящее знание, Before знание touching, от существования. go little touch your До gap, того вы просто little прикасались touch your понемногу к space, промежутку, к little пространству, bit touch, little понемногу understanding comes. прикасались и Then приходило again touch, понимание. then again Снова understanding прикасались comes. и снова приходило понимание. And this understanding slowly, И это slowly понимание makes your life perfectly. Постепенно How to live the life, делает вашу жизнь how you совершенной live и the учит life, тому, loving, как прожить joyful, свою жизнь в любви, в радости, relaxed, в расслабленности. and then one day it will happen. Когда однажды Forever you go случится так, что вы in no mind. навсегда уйдете в Mind ум. will be totally finished. Ум Which закончится. day your mind is totally Тот день, finished, когда ваш ум закончится полностью, that day
тот день go gone. вы уйдете, Ego is finished. эго закончится, Mind is finished. ум закончится. Ego finished, existence is there. Когда эго закончится, будет существование. Ego is gone, you are existing. Вы будете, станете существовать. That is enlightenment. Только уйдет эго. Это и есть You просветление. become enlightened. Станете просветленным. You will be finished. С вами будет покончено. Mind is finished, ego is finished, all problems. Эго закончится. No problem. Nobody Все is there to be проблемы problem. закончатся. Не останется того, кому испытывать эти проблемы. And this is И это, the way we are going, и путь, это тот, которым мы doing идем. meditation, Медитация. being with master, Будьте с мастером, listening him, слушайте его, follow him, следуйте ему, go with him. идите с One ним. day И однажды you will also be like him. вы также станете таким, как He did. он заберет вас. Just you have to give your hand Просто вам in нужно his hand. дать свои руки в его руки. Just master is like a Мастер подобен big ship. огромному кораблю. Sometimes you go in beach, Иногда вы были ocean, see ship. на пляже, Many океан, ships are и вы видели корабли. Master is like a ship. Мастер подобен кораблю. Такому. You just ship is coming, master Пришел is корабль, coming. мастер пришел. You have to just jump. Просто вам нужно запрыгнуть на борт. When you jump, Когда вы на борту, your problem finished. ваши проблемы заканчиваются. You no need to worry. Вам не нужно Now ship is going, you already your journey is happening. потому что корабль уже идет, и ваше путешествие уже происходит. And he take you from here to that, И он this world to that. везет вас на другой берег. Этого мира, Therefore, другого мира. Поэтому Importance of the master. очень важно Just быть с мастером. Go with him. В этом его значение. Просто Be with him. будьте с ним, And this следуйте. is trust. И это Wherever you want. куда бы how ты you want. не повел меня, как I бы ты don't know. не захотел, я I ничего don't не know знаю. where to go, Я не знаю, куда идти, what is destination, что, в чем мое предназначение. how I can go, I don't know. Я не знаю, как мне дойти до этого. I don't know the way. Я не знаю других путей. I trust you. Я доверяю тебе. I go. Я иду с I тобой. follow. Я следую за тобой. Whatever you say, Что бы ты ни сказал, perfect. это совершенно Right. правильно. And this trust means И это доверие take. выведет вас. Nothing to do, just be with him. Ничего, нечего делать. Просто будьте с ним. Nothing to do, just be with him. Просто будьте с ним. It is not means nothing to do. Это не значит, что ничего Be не with делать. him. Whatever he said, do. Делайте то, что он говорит. Do Если meditation, он do говорит, meditation. медитируйте, медитируйте. It is not you said nothing to И do. не так, что ты сказал, Why что not? ничего не делать, я ничего Then не you делаю. don't understand. Тогда, значит, вы не понимаете. If you understand, Если вы понимаете, master every day мастер каждый день say, говорит, I think no any satsang happened when I not talk about meditation. я думаю, ни одного сатсанга не произошло, когда бы Every я не day. говорил о медитации. Каждый день. I say no need to do anything, but also I Я say говорю, do что ничего meditation. не нужно делать, но также я говорю, что делайте медитацию. But who are lazy, Но те, кто ленивы, many people lazy. много ленивых людей. You said nothing to do, Ты but же not to do сказал, anything. ничего не делать, поэтому ничего не делай. But then you don't understand. Но тогда, значит, вы не понимаете. Go on, be with him, Продолжайте, будьте с ним. and whatever he says, И что бы он ни сказал, follow. следуйте за Go. ним. Будьте с этим. Soon, Скоро mind will be finished. ум False закончится. will be go. Ложное уйдет. Lie will be finished. Ложь уйдет. What is then true, whatever is light, Что истина, что свет, whatever is perfect, что совершенство, life, жизнь, то придет. and then И тогда one day you say, однажды вы скажете, anybody ask you, если кто-то спросит вас, how is life? что такое жизнь, Life? вы скажете, жизнь, Life is so beautiful, жизнь так прекрасна, very, very beautiful. очень No прекрасна. problem, no Совершенно difficult, прекрасна. Никаких no проблем, tension. никаких трудностей, никакого напряжения. Existence give me this life, Существование I дало enjoy. мне эту жизнь, и я наслаждаюсь ей. And existence send you to enjoy. И существование послало вас для того, чтобы Enjoy, вы enjoy. наслаждались,
Наслаждались и наслаждались. Other more question? Еще вопрос. Nobody has question? Ни у кого нет вопросов? Again about hypnosis, can I ask? Снова про гипноз. In hypnosis, При гипнозе like I have one script which is called creative abilities, creativity. есть So it says many things, такая вещь, как творческие good способности. things about И она that you говорит offer here for this, for that, spiritual things. очень And хорошие then it вещи. says also А духовно, that your creative abilities are now being activated and there's so там many good говорится things. как бы аффирмация, что твоя So is it necessary to say all these things? активизируется. Or и так далее. anyway, if we go in the Есть ли center, необходимость if we go проговаривать? deep in the meditation, it will anyway it will happen Или on это its own. произойдет автоматически? Then так what или is the иначе? need of Когда мы погрузимся глубже saying в all себя? these words? Есть ли необходимость говорить эти вещи? I don't understand. Я не понимаю, хотел бы спросить об этом. It's need this words, Вот эти слова необходимы, these things, эти вещи, because you living in mind. потому что вы живете в уме. And mind only understand the words. А ум понимает только His words, слова. and he understand the words. Он есть слова, и он понимает слова. So these things Поэтому Giving эти help. вещи, они помогают. otherwise you Иначе master talking, мастер говорит, years of years talking. годы из этого. If you ask to master, he say, I not said, never said truth. Он скажет, я никогда не говорил No истину, truth. никакой истины. Osho was talking 40 years, Ошу every говорил day, morning, 40 evening. лет, каждый день, с утра до утром и вечером. He never said truth. И он ни одного слова правды не сказал. Never. The Никогда. truth cannot say in Потому что words. истину невозможно выразить словами. The same thing happened to Та же вещь the произошла, story when такая Buddha же become история. enlightened. Когда Будда стал просветленным. In one city in India, Gaya, В городе Under the Bodhi Гая, tree. под деревом Будхи, knowledge came to him. знания пришли к нему. The mind finished. Ум закончился. He became enlightened. Он стал просветленным. And then he could not open the eyes. И он тогда Just in не samadhi. мог открыть глаза, просто был в Gone. самади. And story is saying, И история говорит, when he became enlightened, когда он стал просветленным, from sky, from heaven, из небес, с рая, all devas are looking. все девы Somebody смотрели become existence. и сказали, о, кто-то стал Someone существованием, cross the nature. кто-то All nature he crossed. перешел всю All природу, misery, all ego he вышел finished. за пределы природы, все, Very, very rare happen. счастье закончилось для него. Это такое редкое событие, You cannot find enlightened everywhere. редкое. Вы не можете встретить просветленного повсюду. Very rare you find. Очень редко, когда вы встретите такого человека. And then it happened. И тогда произошло Whenever так, anywhere enlightenment happened, когда бы не происходило просветление, где devas like it. девы, они любят. Devas means white Девы souls, — это светлые души. light souls. They want to Они come хотят around him быть с and ним, they want to listen. и они им What you нравится say? слушать его, что They он want говорит. to listen some words. Они хотят услышать какие-то Even слова. Даже he not saying, I just say, если он ничего не говорит. he never say truth. Я говорю, что он никогда But не говорит whatever is истину. saying coming through truth. Но то, что он говорит, исходит от In истины. words not truth, but through Слова truth. не содержат In истины, truth. His truth is there with words. но Energy, энергия his energy, his presence. его there. присутствия в словах находится. So they want to listen И it. они хотят слушать, They want to be with him, они хотят around. быть вокруг него. Buddha become enlightened, he Будда just стал closed the eyes. просветленным, он закрыл глаза и сел. And both devas came around him. Они подошли к нему.
want to listen, he say something. и хотели услышать, He что say он about скажет. Что он скажет existence. о существовании. 1 day happened, 2 day happened, Прошел день, 2, 7 days happened. 7 дней. He not open the eyes. Он не открыл глаза. He gone. Ушел. Devas. Some restless happened. И они начали He беспокоиться, not open the eyes. что он не открывает He глаза, not talking. что He он not не say говорит, anything. что он ничего не говорит. We want to listen. Мы Very хотим rare is happening. послушать его. Это такое редкое событие. We want to listen the truth. Мы хотим услышать истину. Finally, 7th day. В конце They концов, make something, some седьмой noise, день они some disturbance. сделали, But I произвели feel какой-то something is шум, going on. и будто Open the что-то eyes. What почувствовали. happened? И открыл глаза, чтобы посмотреть, что происходит. They go down. Они поклонились ему They say, we are и сказали, мы want to listen you so Хотим. much. так сильно хотим Please. услышать тебя. Пожалуйста, Please, you say something. скажи что-нибудь. They say, no need to Будда say. сказал, нет необходимости говорить. He say, who are near, Он сказал, те, кто рядом, who are близко, very near to те, consciousness, кто близко к сознанию, anyhow they will come. так или иначе, они Even if I достигнут. say or not say, no need. Независимо от того, скажешь They ты will come. что-то или нет, они придут. They very near. Они очень близки, For them no need. для них нет нужды. And who don't cannot understand Но me, те, кто не могут понять, who are not interested те, in кто this, не заинтересованы в этих словах, in truth, в who истине, interested in world, те, кто заинтересован в мирских in lie, вещах, in false, во лжи, for them. фальши, для Even них, I go and даже если take the drum and возьму beat them, барабан drum и just буду in their стучать ear, в их уши, nothing will happen. ничего не произойдет. So let me Поэтому enjoy myself. позволь мне просто наслаждаться собой. Let me to I go in my samadhi. Позволь мне просто I don't погрузиться want to open в the свою самадhi. Я не хочу открывать глаза. eyes. I am in bliss. Я в блаженстве. They will say yes. Who are Девы near, сказали, да, ты for them прав. no meaning. Те, кто близки, для них нет Who нужды. are far, Те, кто далеко, they will not listen him. они не Not услышат understand. его, не поймут его. Then what to do? Тогда что же делать? Then they will make some tricks. И девы, они придумали хитрость Say, небольшую. okay, Они who are сказали, near, «Хорошо, for them you no те, need. кто близко, для них нет необходимости. They will Они very near, anyhow, так или sooner or иначе, later they reach. раньше или поздно, они But who достигнут. are far Но also, те, кто they далеки, will not listen you, они не don't будут слушать understand. тебя. But some people are between, Но есть люди, которые находятся между, who are not near and who are not very far, in middle. не так близки, Maybe you talk, и they не will очень start далеко также. to come to you. И, возможно, They если ты want, будешь if you говорить, say something, they если ты go что-то follow you. скажешь, они начнут следовать тебе. Buddha, Будда no answer. не имел ответа на этот вопрос. И он сказал, да, You are right. ты прав, вы правы. Then he talks. И тогда он начал говорить, And many people came. и много людей пришло к Thousands, нему. thousands. Tысячи людей пришли к нему. Many people become enlightened in his time, Людей with him, стали when he lied. просветленными при его жизни. Buddha was the one master who Buddha. made in his life, Был таким his мастером, time, который в своей made жизни most people enlightened. наибольшее число Many людей при его жизни достигло through просветления. him. Будда был таким мастером. Через него. Only one master was like. Был только такой мастер. No any master made enlightened as he made. Ни So один many другой numbers. не достиг такого же результата. Thousands people become enlightened. Тысячи людей стали просветленными при его жизни. С ним. So he is talking. И он начал говорить. So who in mind Те, кто в уме, are them need the words. для них нужны слова. Words is help them. Слова помогают. You read the book, Вы читаете книгу, you listen the слушаете CDs, музыку, lecture. лекции. Some words sticks you, И hit you. какие-то and you start. слова цепляют вас. Many people start like Вы начинаете. Много людей Go. начинают так свой путь. starting the journey, Они начинают starting the свое путешествие, meditation, медитацию, starting a journey. внутренний поиск. So for them who in mind, Поэтому для they тех, only кто can в уме, understand the они mind, могут понять только ум. this type. И поэтому для них Words, необходимы слова, и они помогут. some just, if they're coming in Если они придут tuned, в if сонастроенность, you say anything если вы скажете about что-то hypnosis, о гипнозе, about mind, об уме, about body, о теле, about feelings, о and чувствах, as they coming connect in как harmony, только они приходят в гармонию, can understand. они могут Something понять, starts. что-то начинает Journey происходить с ними, какой-то
they can move путешествовать, something. они могут двигаться So, дальше. but who are near, Те, кто близко, are them no need, для них нет are them no matter. это не имеет большого Even значения. who are near, they will not listen. Те, кто близко, They они don't даже не interest. будут слушать. They say, okay, why Скажут, хорошо, listening, если better слушать, лучше я listen myself. послушаю самого себя. Listen, go in my vipassana, Уйду в свою випассану, go in my breath. буду слушать свое дыхание. This is the best. Это наилучшее. So, but No. many people Много людей want to listen, хотят and then they start. слушать, и они начинают. It's okay. И это Every technique like this, все техники они подобные. and Это many тоже other techniques. существует Some много. technique work with mind, some Некоторые techniques work техники with работают body, с умом, some некоторые с телом, techniques work with heart. некоторые с So сердцем. different, and there are different Разные people this техники they для like, разных they go. людей. И те, кому Can we нравится, try они this следуют. sound technique? Now can you try? Это If you want today, after satsang, можно ли сделать good эту technique, технику? hypnosis, Хорошо, это just with the mind, listening, and go. сегодня после сатсанги попробуем. And hypnosis to Гипноз, ourselves, самогипноз. say to suggestion to Говорить, self. When you give утверждение suggestion, самому себе. then sometimes right work happens. Иногда правильное время, работа происходит тоже через эти. Today we can try. After today this technique he do, make it. Сегодня он сделает эту технику. This is also a good meditation, hypnosis. Тоже хорошо. Hypnosis to yourself. Медитация, гипноз, автогипноз. Who enjoy, want to do. И те, кто хотят, они могут попробовать. Okay. Finish now. Today is Thursday. Saturday, Sunday will be other meditation retreat. Суббота и воскресенье будет This retreat will be very silent другой retreat. медитативный. Will be Om. Just